Йоханссон. Песня про мою давнюю любовь. Я тут как-то рассказывал длинную историю про то, как мы потом спустя 20 с лишним лет встретились, как я слетал к ней в Америку, как по старой памяти решил с ней поцеловаться так, как раньше. Она сказала: «Ты что? Сколько лет прошло?» И я говорю: «Так ты же вроде в разводе». Она говорит: «Я не в разводе, мы в разъезде с мужем, а не в разводе, это разные вещи». В общем, не понял я их, эту американскую деталь этой жизни. Но мои воспоминания всегда со мной. 80-е, кругом из каждого окна итальянцы. И мои эти прогулки бесконечные с ней по городу. Мы пешком исходили почти весь город. У нее губы Йоханссон и готовность отдаться. У меня очки и гордо поднятый ворот. Я читал ей стихи, сочинял песни, а ей хотелось других откровений, что ли. Не дождавшись, на мне поставила крестик, на безымянный надев золотой нолик. Страдать и огорчать свою музу. Ей нужно для творчества быть счастливой. Влюбился в кого-то, стал наспех мужем, кое-как рифмовал и пел торопливо. А дальше, как водится, два развода. Мы с ней разлетелись по разным странам. Свободны вроде, да что свобода. Снова крестики, нолики и те же раны. Иронично и мудро, но когда мне на сердце совсем погано, она просыпается рано утром и звонит мне по скайпу из-за океана. Она говорит: «Все еще возможно, Бог с ним, с прошлым, любимый, живи настоящим». Не слышу кричурей, уши заложены. С возрастом это происходит все чаще. Но! Grande, grande, grande amor.